Пропустил. Это было что-то. Правда? Ты пропустил потрясающий матч. Потрясающий матч. Мне кажется, я провел этот уикенд лучше, чем ты. Не сомневаюсь. Пока, Роджер. Папа. Как твой двигатель, Джимми? Лучше не спрашивай. Останавливайся. Глохнет, не хочет работать. Не знаю, что с ним делать. Что ты делаешь? Не сестру. Открой рот. Ты уверен? Могу поспорить людей. Снимай это. Хорошо. До скорого, Джимми. В следующий раз я получше накрахмалю ее. Привет, Фрэнк. Как дела? Фрэнк, привет. Что принес для меня? Держи, это тебя просто убьет. Я думал, ты мне девицу привезешь. И привез, но охрана остановила ее у ворот. Я так и знал, что так получится. На тебя нельзя положиться. Так что это за гараж? Гараж просто чудо. Не видел еще ни одного чудесного гаража. Ну что ж, один нашелся. Он отличный. Я хочу тебе кое-что сказать. Да? Меня скоро выпускают, на дешевую работу устраиваться не хочется, но в машинах я соображаю. Ну и что? Понадобится помощь, зови. Я чиню их, а не угоняю. Меня ложно обвинили. Клянусь, ложно. Что они здесь делают, Джимми? Не знаю, но все официально. Слушаю. Стоунпад.